Привет, вы на моем канале Татьяна, это моя подруга Аня. И мы сегодня... Все, не спать. И мы сегодня будем показывать... Стоп! И мы делаем кустик, ну, чтобы там его поджечь. Да! Снимай быстрей. Да господи! Ты, господи, снимай. Давай. Я руки снимаю. Да ёбаная спичка. Гори, гори, быстрее. Молодец. И вот это наш костерчик маленький. Руки. Честно, я боюсь костра. Руки греем. Что ты делаешь? Нормально. Охренеть. Нормально. О, у нее 0. Или одна. Одна. Вот, смотрите, еще спичечка. Ты должна гореть. Гори, мое золото. Золото. Дебилы. Это наш костерчик. У тебя последняя спичка была, да? Лина, не трогай. Тихо, тихо. А я знаю, кого ты любишь. Так, все, заткнитесь. Она тебя тоже любит. Это дебил Артур. Блин, ну костер дайте. Дайте костер. Где костер? А Ксюшка тоже любит. Всем удачи, всем пока.